Сегодня мы начинаем новую работу. Будем делать камин. Вот нарисован эскизик, а это уже 1 к 10. 1 миллиметр на 10 сантиметров. Будет 3,20 высотой. Вот такой камин. Будет весь разборный из деталей. Вот я тут уже нижнюю часть сварил. Вот он будет делиться на две части. Вот они болты. 6 штук. Отворачиваем и на две детали делится. Для удобства работы, ну и для облегчения. Так, это вот площадки будут заливаться. Это верхняя часть. Тоже вся разборная. Эта штука, когда зальется, вот так будет вставляться. Из двух половинок две площадки. Также для облегчения сборки в дальнейшем. Продолжаем мы делать камин. Вот у нас такая уже площадка получается. Тут дырочки, чтобы лучше было работать, чтобы раствор залезть. А это уже заделали. Такие поворотные штуки у нас будут. Вот они вон там на чертеже есть. Это левая. На две штуки делится, чтобы легче было поднимать при установке. Вот две штуки будем заливать, левую и правую. Вот нижнюю часть уже сделали. Теперь приступили к поворотным крышечкам, столикам, как мы их обзовем. Вот здесь сделаны ограничения. И с той стороны. И здесь также. Упирается сюда. И это тоже поворотная. Сварил я верхнюю часть камина из проволоки. Теперь будем обтягивать сеткой и растворить. Вот эта штука будет стоять наверху. Верхняя часть вот этого рисунка. Вот здесь уже вот так получается. Вот сделали металлический каркас, который будет внутри. Обтянул я его уже ватой несгораемой, сеточку. Закрепил. Это одна деталь. Вот они еще. Большая. Посередине. Грибочек. Еще деталь трубы. Еще одна деталь трубы.
Покрасил я 4 детали. Вот такой цвет у нас получается. На эту деталь наденется вот это. На эту наденется вот эта деталь. А на ту наденется колпак.